А за что ты не любишь Ростов? Ну, за то, что он грязный, Ага. за то, что летом иногда супер жарко, за то, что очень сильный ветер зимой, и вроде, погода, погода не очень. Вот. Ну, тут летом нормально, я так понимаю, очень хороший жарко. сезон. Слишком жарко? Супер жарко. Ну, вот как в Краснодаре, только градусов на 10 жарче. Серьезно? И ветер, да. Ну, не на 10, окей, на 5. Офигеть, я даже не знала, что в Ростове жарче, чем в Краснодаре. Ну, в этом году очень сильно жарко будет. Летом прям капец.